Боевики бьют из артиллерии, а вот на передовые позиции армейцев пытаются прорываться диверсионными группами. Этой ночью десантники 45-й штурмовой бригады отбили очередную атаку врагам. Активность наемников погасили настолько, что со стороны оккупированной горловки днем не было слышно ни выстрела. Впервые за последние недели. Подробнее Ирина Баглай. Мы уже находимся, можем, под их наглядом и можем отрепать в любой момент обстрел. Под прицелом боевиков с трех сторон. Их наблюдательные позиции надежно скрыты в терриконах. Оттуда наемники корректируют огонь. А основные их силы в бывшей школе, теперь это укрепрайон наемников, воюют под флагами несуществующей страны, СССР. Вот это бывшая школа, здание. Вот у них там опорный пункт, от него идет сеть траншей, флаг их не висит. Зачем работает оттуда? РПГ-26, ВОГИ, перелетает. И тут вы сами проходили по улице, видели, залетает в деревню. Вчера залетело, дом зарел. А так выглядит мирное село за спинами армейцев, армійців, куди прилітають вражеские снаряди. Десантники новосформированной 45 й штурмової бригади фиксируют, откуда часами б'ють бойовики по населеним пунктам под Донецком. Особливо дуже сильно увагу чуємо, коли використовують важку техніку по Авдіївці. 152 після калібру САУ б'ють з околиць горлівки. Але так як місто, вони б'ють за місто, Там ну майже нереально туди віддати їм відповідь, тому що там населені пункти. Люди Етой та десантникам ночою дісанникам прийшлося тражати атаку найомників. пулеметною очередь їх диверсіонна група попыталась зайти в тил. Ми змушені були дати відповідь, і після нашої відповіді огонь стих. кажуть, ніяка чашка кави так не будрить. Як мимо пролітає ще о а другій годині чи третій годині ночі? Костяк новой 45-й бригады – опытные десантники. Теперь еще и оснащены новым оружием. Украинская разработка. На 150 метров, то есть он попадает достаточно кучно, прицельно. Плюс коллиматорные прицелы, которые позволяют работать в ночное время. Тишина здесь на вес золота. Но атаки врага, говорят бойцы, не повод выбиваться из привычного режима тренировок. Наоборот, так укрепляют силу и тело, и духа. Это все нам не мешает. Свою физическую форму поддерживать всегда надо. Физические нагрузки, они по-своему бодрят. У нас приготовлена доска, идет жим штанги. Сразу же у нас пресс-доска сделана, то есть мы себе качаем пресс. И точно так же есть брусья. Занимаемся, отжимаемся на брусьях. Вот такими упражнениями на свежем воздухе на самодельных тренажерах десантники поддерживают себя в тонусе, буквально на линии огня. Но на этом не собираются останавливаться, а планируют расширить свой спортзал, повесить боксерскую грушу и добавить пару гантель. Ирина Багла, Андрей Костюк, Анатолий Воробей из Донецкой области. Подробности телеканал Интер.